Привет всем! Встанем наверх, поставим вместе стопы и со вдохом будем вытягивать ладони наверх. Развернем, подбородок немножко вниз груди потянем. Растем от пяток наверх, толкаемся как будто в потолок ладонями. И с выдохом будем себя раскручивать влево, посмотрим назад за себя. Подбородок стоит параллельно полу. С вдохом медленно возвращаемся к центру и выдох раскрутим себя вправо. Вдох макушкой наверх, выдох подбородком вправо. С вдохом медленно возвращаемся обратно. Один локоть пойдет вниз, второй немножко ближе к голове. Будем возвращаться обратно и поменяем. Второй локоть пошел вниз. Пойдем обратно, будем возвращаться со вдохом. Еще разок себя наверх подтянем. А с выдохом руки через стороны будем медленно опускать. И поставим ладони к себе на талию. Вытягивается одна любая нога перед собой и только пальцы ноги. Движение вниз и наверх. Вся стопа стоит на месте, только пальцы. Смотрим на какую-то определенную точку перед собой, держим равновесие. Пойдет движение всей стопой, потянуться вниз и наверх. Хорошо, если получается до пола дотянуться. Значит, стопа относительно гибкая, скажем так, среднегибкая, голеностоп. Потянуть хорошо и потянуть. Большие круги стопой в одну сторону. Не торопимся, стараемся сделать круг побольше. Остановим большой круг в противоположную сторону. Будем заканчивать, поставим стопу на место и поменяем. Вторая нога пошла вперед, и вначале только пальцы. Вся остальная стопа на месте стоит. Зафиксируемся за какую-то точку перед собой взглядом. Начинаем двигать всей стопой. Вниз потянуть хорошо и наверх тоже. Будет круг в одну сторону. Большой круг. В каждой точке этого круга потянем стопу. Остановим большой круг в противоположную сторону, медленно. И будем заканчивать. Поставим стопу и снова поменяем ногу. Извините, по-белорусски. У нас стоит одна стопа опорно. Будем соединять руки вместе пистолетиком таким образом, чтобы у женщин был большой палец левой руки сверху. Так переплетаем руки у мужчин, большой палец правой руки сверху. Но общее то, что у нас выпрямленный указательный второй палец пистолетиком таким складываем. И одна стопа стоит опорная
И с выдохом потянемся, со вдохом потянемся наверх, хорошо. Руки приклеились к ушам. И выдох. Начинаем медленно приподнимать ногу, наклоняться вперед. Поза от буквы Т. Наша задача сделать так, чтобы у нас корпус, руки и нога были примерно в одну линию параллельно полу. Трудно это увидеть со стороны, но примерно. Здесь надо тянуться хорошо от кончиков этих двух пальцев вторых до кончиков пальцев ноги. Растягиваете себя в одну линию. Дышим плавно. Со вдохом медленно выходим из этого положения и поменяем ногу. Вторая стопа стоит опорная. Вдох, потянемся наверх. И выдох. Медленно двигаемся вперед. Приподнимается нога. Мы стараемся одну линию удержать. Не просто удержать, но и растянуть. На какую-то точку на полу можно уставиться для стабильности. С вдохом медленно выходим из этого положения. Выдох, будем руки опускать. И поставим стопы на ширине плеч. Руки поставим широко, и мы будем себя похлопывать таким образом. Руки меняются местами по спине, ладонями похлопаем. Прям-таки сильно чувствуем, как хлопают руки по спине. Каждый в своем ритме. Пошире и поменять, и поменять. Остановим это движение, опустим руки, большие пальцы, кулачки, ставим к себе в подмышку, локти не висят и не торчат, покрутим себя вместе с головой из стороны в сторону. Сначала движение медленное, стопы прижаты к коврику. Такие присогнутые, немножко мягкие коленки. Чуть движение ускоряем. Немного побыстрее покрутим. Еще можем максимально быстро себя прокрутить из стороны в сторону. Остановим это движение, вытянем руки перед собой и движение ладонями. Потянуть вверх, потянуть вниз. Осознанное движение. Не просто абы как двигаем, а потянуть там и потянуть там. Кулачок наружу, большие круги. Прорабатываем запястья, а заодно и силу вложенных усилий во что-либо. Нашу силу, наши усилия. В другую сторону большие круги кулачками. Остановим это движение, кулачки смотрят вперед, и движение сильно, выдох через нос резкий, выбрасываем пальцы вперед и в стороны, растопырили, вдох, собрали. Каждый в своем ритме, через нос, резкий выдох через нос, а вдох собираем, резко и собрать. Как будто пальцами хотим что-то разорвать, такое движение резкое, в стороны растопыриваем сильно.
Вдох собрать, выдох выбросить. Через нос. Остановим это движение. Ладони поставим вместе. Утканасана. У женщин большой палец перекинем, большой палец левой руки сверху, чтобы был. У мужчин так, чтобы правый палец был большой сверху. Такая немножко закрепка. Закрепляем. И за вдохом потянем наверх. Руки приклеились к ушам. Выдох, присядем чуть-чуть вниз. Совсем немного в начале. И чуть-чуть совсем потянемся назад. Ровно так, чтобы дыхание осталось таким же плавным, каким было до этого. Стульчик, поза стульчика, вариация Утканасана. Оттопырим больше попу. Немножко копчик под себя. И вот сейчас уже пока дышим, почувствуем, может быть, в какой-то момент, на каком-то из выдохов, хочется немножко присесть пониже. Или немножко побольше прогнуться, может быть, хочется. Сделаем это, если не сбивается дыхание, если комфортно. А за руками тянемся все время, тоже вытягиваются руки, ладони. 3 движения. И чуть-чуть садимся, и чуть-чуть назад, и за ладонями тянемся тоже. Живот, внимание, дышим, диафрагмой все время. Со вдохом медленно выходим из этого положения. И движение следующее, такое, правая рука. Через центр, между ног, проныривает и идет справа, вот сюда наружу. Левая за спиной, и мы попробуем эти руки собрать. Если не получается их собрать, присев, вот они просто на каком-то расстоянии друг от друга. И выдох, раскручиваем себя влево. Посмотрим наверх. И в этом положении попробуем левую ногу сделать немножко попрямее. Со вдохом расцепим, возвращаемся потихонечку обратно и поменяем. Левая рука идет через центр, ныряет между ног, наружу, правая, назад. Зацепим или ладони где-то рядом. И выдох, раскрутим себя вправо, посмотрим наверх. И вот сейчас уже проследим за правой ногой. Может быть, получается ее сделать немножко попрямее. Медленно выходим из этого положения. И у нас ноги идут пошире. Стопы параллельно друг другу. Руки зацепим в замочек и потянем замочек вниз. Напоминаю про замочек. Приучайте себя так его складывать, чтобы у женщин оказывалось сверху оказывался большой палец левой руки, а у мужчин большой палец правой руки. Левая сторона женская, а правая мужская. Со вдохом подтягиваем потихоньку замочек наверх. В каждом человеке есть и мужская, и женская энергия, вне зависимости от пола. И хорошо для жизни, для здоровья, если у женщины будет преобладать женская энергия, больше половины хотя бы, чтобы было женской энергии в сознании. А у мужчины хорошо, если преобладает мужская. С выдохом расслабим это движение, руки пойдут широко и медленно двигаемся. В одну сторону, через бок потянем себя, и потом в другую. За одной ладонью дальше, потом за второй. Чувствуем, бока вытягиваются хорошо. Руки двигаются параллельно полу, а ноги стоят на месте.
Остановим это движение, соберем ладони вместе, разворачивается левая ступня 90 градусов, правая ступня стоит как стоит, и выдох, мы медленно приседаем на левой ноге, раскручиваем себя влево, правая ступня уже поднимается на носочки, пятка наверх, и зацепим правый локоть за левую коленку. Посмотрим наверх, если получается удерживать равновесие. Ладони стараемся выжать, выдавить к центру груди. Правая нога попрямее. Дышим плавно. С вдохом медленно возвращаемся обратно. Стопы поставим в исходное положение. Покажу вам с другой стороны, вправо, чтобы было лучше понятно. Правая ступня 90, и с выдохом сгибается медленно правая нога, левая потихоньку пятка идет наверх, левый локоть за правую коленку зацепим, посмотрим наверх, стараемся на этом бедре не лежать, мы просто отжимаем локтем себя от ноги, плавно дышим. Вдохом медленно будем возвращаться обратно. Будем руки перекрещивать на груди и потянем себя вперед параллельно полу. Большие круги корпусом в одну сторону. Не торопимся, очень медленные и большие круги. Остановим это движение, потянем себя вперед, вес тела больше немножко на пальцы ног, чем на пятки. И начинаем большие круги, медленные, в противоположную сторону. Только корпус, голова не запрокидывается, голова как продолжение тела. Остановим и снова потянем себя немножко вперед. Расслабим руки, выпустим перед собой, и пойдет у нас по центру правая ладонь к полу. Если мы не можем дотянуться, то ноги пошире можно поставить или ладонью пройти больше вперед, тогда она встанет. И выдох, раскрутим себя влево. Хотим увидеть большой палец руки. Хотим оттолкнуться и руки растянуть в одну линию. Со вдохом медленно разворачиваемся обратно и поменяем. Левая ладонь по центру. И выдох, раскручиваем себя вправо. В одну линию руки. Хотим увидеть большой палец руки левым глазом. Со вдохом медленно возвращаемся обратно. И выдох, шагаем ладонями влево. Присядем на левую ступню. И поддержим себя в этом положении. Чувствуем бедра. Левая пятка, если не стоит, то мягко подтягиваем пятку ближе к коврику.
вдохом шагаем потихонечку к центру. И выдох, перемещаемся вправо. Правая пятка стремится поближе к коврику. Правая коленка смотрит больше в сторону. И будем усаживаться на коврик. Садимся поудобнее. Поправимся. И со вдохом будем вытягивать ладони наверх. Зацепим большие пальцы между собой и покачаем себя влево и вправо. Остановим это движение. Руки в замочек кладем на затылок. Провалился вниз подбородок. Подтянем спину наверх. Вытягивается и шея, и верхняя часть спины. Чувствуем. Поставим ладони на колени, голова провисла назад. Маленькие движения из стороны в сторону, как будто хотим начертить линию затылком по спине. Остановим это движение, возвращается голова и медленно наклоняем голову влево. Плечи остались стоять параллельно полу примерно, не смещаем плечи. Левая ладонь сверху, кладем на правое ухо, почувствуем тяжесть в локте. Немножко больше растягивается боковая поверхность шеи. Поставим левую ладонь на коленку, возвращается голова в исходное положение, поправим плечи и выдох, наклон вправо. Ладонь кладем на ухо, тяжелый локоть почувствуем. Ставим ладошку на ногу, возвращается голова в исходное положение. И у нас круги верхней частью тела, корпусом в одну сторону. Большие круги, когда вперед грудью и подбородком потянемся вперед, когда назад, заныриваем назад головой, вниз подбородком груди, круглая, очень круглая спина. Каждый в своем ритме дыхания. Главное не торопиться, спокойно и круг побольше, в свое удовольствие. Если у вас есть движения в йоге, которые доставляют удовольствие. Мне доставляют удовольствие почти все. Какие-то особо сильно движения, позы. Какие-то парочку не нравятся совсем, потому что они связаны с моими травмами. Мне неприятно их делать, но нужно делать в первую очередь, я с этим борюсь. Большая часть, конечно, это приятно. Доведем свой кружок так, чтобы потянуться вперед подбородком немножко.
начинаем большие круги в противоположную сторону. И самая главная приятность для меня в йоге – это то, как ты себя чувствуешь после занятия. Конечно, уже в процессе занятий ты начинаешь себя чувствовать хорошо и лучше, бодрее, спокойнее. Но особенно это чувствуется после. И плюс, конечно же, вступают в силу здесь еще какие-то перемены, которые не просто продлились немножко после окончания занятия, но мы воздействуем, все время воздействуем на наше сознание, вносим какие-то положительные изменения, которые потом отображаются в нашей жизни, на нашем здоровье, на нашем восприятии, мышлении и процессах, которые происходят. Потянемся снова вперед немножко подбородком. Расслабим это движение и сделаем курмасану. Широко стопы, ладони поставим снизу и выдох, шагаем ладонями немножко назад. Пятки толкнем немножко вперед. Провисла голова, круглая спина, просто здесь расслабимся и себя продышим. Не держим голову совсем. Можно помотать немножко из стороны в сторону головой, чтобы полностью провисла голова, шея расслабленная. Лицо тоже, чтобы расслабить, немножко улыбнемся сами себе. Почувствуем, если на каком-то из выдохов хочется, то можно пойти немножко назад ладонями или чуть-чуть больше пятками вперед. Или остаемся, как нам нравится, в положении. Со вдохом медленно головой себя будем поднимать. Поставим стопы вместе, сядем поближе к пяткам, ладони поставим назад за себя, готовимся делать бадха конасана. Выдох, потянемся назад, затылком к спине, животом вперед и коленками тоже немножко попробуем потянуться ближе к коврику. Со вдохом потихоньку выходим из этого положения, возьмемся за стопы и попробуем стопы раскрыть в стороны, как книжку. Просто их разворачиваем, как будто хотим открыть. Расслабим это движение, обхватим стопы и покачаем себя из стороны в сторону. Просто перекатываемся. Вот это одна из моих наиприятнейших поз. Но самое смешное в этом то, что это была одна из самых неприятнейших поз, которая не получалась совсем, над которой я долго работала. Сейчас на очереди вторая такая поза, с которой надо хорошо поработать, чтобы она стала из самой на данный момент неприятной приятной или хотя бы терпимой. Что плохо получается, делаем в первую очередь еще и дополнительно хорошо, если дома вы уделяете время. Какой-то одна-две позы, точно вы знаете, что не нравится, больно не получается, хорошо, если получается прорабатывать дополнительно, хотя бы чуть-чуть, достаточно 2 раза, 3 раза в неделю, но не каждый день, ни в коем случае, максимум через день, через 2. Попробуем сделать вот что, какую позу из бадха конасаны. Поставим стопы так, чтобы они были носочками ближе к коврику, пятки вместе, и попробуем сесть вот таким образом. Выталкиваем себя от коврика
так, чтобы пятки уходили как будто бы немножко вперед. Вот сюда, вперед. Попробуем себя так подержать. Дышим плавно. Не перетягиваем ни в коем случае. Ровно как получается. Если у кого-то получается поставить коленки к полу, то можно попробовать собрать ладони вместе, поддержать равновесие. Потихоньку возвращаемся обратно на коврик. И выдох, голова провисла вниз, круглая спина. Еще немножко побудем в Бадха Конасана. Поза сложного треугольника. Некоторым в этом положении тяжело держать ладони на стопах. В этом случае можно попробовать выпустить руки и поставить локти ближе к полу. Провисла голова. Помню, когда для меня это была ужасно тяжелая, мучительная поза, я всегда выпускала локти ближе к полу. Когда сидела в этом положении примерно вот так, если руки стоят на полу, то немножко за счет тяжести локтей легче находиться в этом положении, легче расслабиться. Тяжелая голова, немножко вес тела вперед, уже идет немножко лучше вытяжение, естественное вытяжение за счет дыхания. На каждом из выдохов тело опускается ниже самого. Со вдохом медленно головой будем себя поднимать. Будем потихоньку ноги собирать, высвобождать по одной перед собой. Поставим правую ступню на левую и потянем две ступни влево, а попой наверх себя. Поменяем в другую сторону, вправо потянемся. И еще разок влево пойдем. Будем возвращаться обратно и поменяем. Пошла левая ступня сверху направо и потянем себя вправо и попой наверх. В другую сторону пойдем. Еще один разок поменяем. Будем возвращаться обратно, будем пересаживаться на коленки и сразу же развернемся на коврике в позу на четвереньках. Бедра стоят перпендикулярно полу, проверим. Ладони стоят под плечами, правая ладонь прижата, а левая по пояснице пошла дальше, назад за себя. Можно даже попробовать дотянуться и зацепиться за бедро. И выдох, раскрутим себя влево. Посмотрим наверх или глаза закрыты. Правой ладонью отталкиваемся от коврика, чтобы себя лучше раскрутить. Оттопырилась попа, поясница провалилась вниз. Со вдохом выходим из этого положения, поменяем ладонь. Левая стоит, правая пошла назад. Сразу же вы ее подальше за себя просовываете. И выдох, раскрутим себя вправо. Оттопырим попу, посмотрим наверх или глаза закрыты. Со вдохом возвращаемся потихоньку обратно, поставим стопы на носочки, сядем в этом положении попой ближе к пяткам и попробуем сделать вот что. Руки поставим пальцами к себе, попробуем так развернуть и очень-очень медленно пробуем сесть попой обратно на пятки. Очень мягко, не перетянуть ни в коем случае.
очень хорошо делать дополнительно тем, у кого запястья не гнутся. Как проверить, как у нас запястья хорошо разработаны или нет? Если у вас ладонь стоит вот таким вот образом, то должно быть здесь между ладонью и рукой 90 градусов или меньше. Вот у меня сейчас 90 градусов, а вот так вот получается меньше, с полностью прижатой ладонью. Когда не очень хорошо с запястьями, это вот так или вот так, то есть вы не можете сделать даже 90 градусов, тогда дополнительно нужно работать с запястьями. Выпустим стопы, бедра перпендикулярно полу, и выдох, пойдем ладонями вперед, видаласана. Потянемся грудью ближе к коврику. Здесь внимание в плечи, в плечах накоплен стресс, мы их растягиваем. И через это движение выпускаем часть стресса из организма. Но для этого нужно расслабить и продышать плечи. Колени тоже не напрягаем. Потихоньку, медленно сгибаем руки в локтях, скользим вперед, укладываем себя на живот. Ноги вместе, руки вдоль тела поставим, прижмем ладони. И со вдохом одна нога пошла наверх, невысоко, но прямая, подержим в воздухе. Стараемся вот эту косточку повздошную оставить на коврике. Оттого нога и невысоко, слишком не получится ее задрать, оставив косточку. Сильная, выпрямленная, крепкая нога. Плавно дышим. Выдох, будем ногу опускать и со вдохом поменяем. Вторая нога наверху, держим. Самое главное, попрямей, нога крепкая. С выдохом опустим ногу и со вдохом шалабхасана сразу. Две ноги наверху, две ладони и потянемся затылком к спине тоже. Ровно настолько поднимаем себя, чтобы дыхание оставалось плавным и размеренным. Со вдохом еще немножко можем подтянуть. И выдох, медленно опускаемся на коврик, руки вдоль тела, ладонями наверх, голову на щеку, большие пальцы ног вместе, пятки развалились. Немножко отдохнем, растеклось все тело, разваливается, подышим. И будем ставить ладони под плечи. Будет динамическое движение. За вдохом выталкиваем себя наверх, отжимаемся от пола медленно и потянемся затылком к спине, плечи опустим вниз, не задираем к ушам. С выдохом начинаем со сгибания рук. Сгибаются руки, только потом сгибаются ноги, и мы скользим назад попой к пяткам в баласну. Это выдох. Со вдохом чуть ладонями проскользим, ныряем вперед, выталкиваем себя и потянемся затылком к спине, плечи вниз. Это вдох, выдох, руки согнем, только потом согнем ноги и медленно идем назад в баласану попой к пяткам. И каждый в своем ритме. Еще несколько раз движение стараемся делать медленно. Назад уходим, начинается сгибание рук, тогда движение будет
более волнообразное, более приятное для позвоночника. В каждом положении внизу и наверху маленькая пауза, как всегда, между вдохом и выдохом, и между выдохом и вдохом. Вдох вперед и наверх, выдох медленно назад. И все доведем свой круг так, чтобы оказаться в баласане попой на пятках. И руки зацепим в замочек за спиной таким образом. Мужчины возьмутся левой ладонью за правое запястье. Женщины возьмемся правой ладонью за левое запястье. Специальная йога-мудра. Немножко посидим в этом положении. Для нормализации работы всей нашей сердечной системы, всего кровообразования, кровообращения и давления тоже нормализуется давление. Можете использовать, если чувствуете, что у вас давление или скачет, или повышенное, пониженное. Вдохом головой будем себя поднимать, будем перекатываться на стопы. Стопы стоят вместе, и у нас правая рука впереди, на линии примерно между коленей. Левая рука позади, тоже примерно на этой же самой линии. И смотрите, если две ладошки прижаты, то прекрасно. Если какая-то не прижата совсем, а другая прижата полностью, сделайте так, чтобы равномерно тогда были не прижаты ладони. Примерно равномерно. И выдох, раскрутим себя влево. Стараемся в этом положении заглянуть назад и поставить пятки ближе к коврику. Со вдохом медленно раскручиваемся обратно и поменяем ладони местами. Левая впереди, правая позади, примерно ладони на одной линии, на линии между коленей. И выдох, раскрутим себя вправо. Пятками потянемся ближе к коврику. Со вдохом медленно возвращаемся обратно. Высвободим ноги перед собой, стопы вместе, ноги вместе. И выдох, раскрутимся влево. Ладони на ширине плеч, а голову поддержим на линии между ладоней. Оторвалась попа чуть-чуть, ноги остались вместе и прямые. Со вдохом себя отжимаем от пола, возвращаемся в исходное положение. И выдох, ладони справа от себя поставим. И снова голову держим на линии между ладонями. Со вдохом потихонечку отжимаемся от пола, возвращаемся обратно и будем усаживаться поудобнее. Готовимся делать нашу сегодняшнюю мудру. Разотрем ладони. Сегодняшняя мудра будет мудра, основное предназначение которой
является мудра от кашля. Для этого нам нужно опустить пятый и четвертый палец на третью фалангу. Это даже не третья, это даже первая фаланга получается. Сейчас посмотрю, как правильно. Вот это вот фаланга первого пальца. Смотрите, у всех пальцев у нас ярко выраженные идут раз, два, три фаланги. Большой палец это раз, два, а третья, вот она. Вот это вот подушечка получается так. И мы опускаем четвертый и пятый палец сюда, вот на эту подушку. На обеих руках одинаково. Затем нам нужно соединить первый и третий палец в кольцо. Первый и третий. Большой и средний палец. А второй, он просто свободный. Соединяем обязательно первый и третий палец верхней подушечкой пальца. То есть это не вот так вот, а обязательно верхняя подушечка пальца, которая вот под ногтем, верхняя подушечка пальца. В итоге положение получается две руки, примерно вот такое. Второй палец, он просто расслабленный. Вот положение. Локти свободно свисают, руки прилегают к телу. И где-то вот в том положении, где вам удобно, развернутыми ладонями наверх подержим. Подтянем спину наверх, закроем глаза. Концентрация на руках. Или, если вы чувствуете, что у вас болит горло, все, что связано с горлом, все, что находится там, можно сконцентрироваться там, представить энергию в этой области. Если ничего не болит, профилактически тоже прекрасно. Каждую из мудр, неважно для чего она, можно делать профилактически. Более того, есть мудры даже, которые предназначены для мужчин, но их можно делать женщинам тоже. Например, Шивалингама мудра для мужчин, для того, чтобы активизировать мужское начало. Женщина можно сделать для того, чтобы придать себе смелости и решительности. Тоже неплохо. Мудра сейчас мы делаем от кашля и для устранения причин, которые вызывают бронхит и воспаление легких. Идея вообще всех мудр, любых мудр, она в том, что вы сидите, неважно, в асане вы сидите специальной, в позе какой-то, или вы сидите, кино смотрите. Да, конечно, лучше они будут действовать, когда вы целенаправленно сидите, закрыты глаза, когда вы сосредоточились на проблеме, когда вы все внимание сконцентрировали на руках. Но если вы делаете и просто, когда смотрите что-то, тоже будет хорошее воздействие. На самом деле будет лучше целенаправленно и сосредоточенно, естественно. Но и просто подспудно сделать, это тоже еще никому не вредило. Сколько раз уже замечено, действует, работает. Иногда достаточно руки сложить в нужное положение всего на несколько секунд, чтобы пошел эффект. Иногда он сразу чувствуется, иногда он чувствуется по прошествии времени. Горло, концентрация горла или руки. Это уже как вам больше нравится. А можно и там, если у вас хватает фантазии, воображения, если вы хорошо умеете визуализировать. Горло, мудра для горла. Горло и легкие, бронхи, трахеи, все, что там. Вся вот эта зона. Будем отпускать руки, будем укладываться на коврик, еще немножко готовимся отдохнуть. Шавасана. Широко разбросим руки и ноги, развалили стопы, ладони наверх. И мы чувствуем во всем теле настолько сильную тяжесть и усталость, что наше тело
Практически даже мы его перестаем чувствовать. Так оно вдавливается в пол и растекается по полу. Такое тяжелое. Если какие-то мысли приходят, то они также свободно и уходят. Они нас не беспокоят, и мы на них не концентрируемся. Внутри пустота и покой. Все, чего хочется, это только немножко отдохнуть. Мы будем потихоньку пошевеливать пальцами рук и пальцами ног. Поставим ноги вместе, руки за головой, замочек. Замочек развернем от себя. Потянемся одной пяткой и второй, и двумя пятками тоже потянемся. Когда потянулись, пойдем на бок, еще немножко на боку отдохнем. Будем медленно усаживаться на коврике. Хорошего вам дня, хорошего настроения и не болейте. С мудрами мы применяем таким образом. Идеально это когда профилактически вы делаете что-то, но это все очень сложно понять и успеть, особенно учитывая огромное количество мудр для рук, мудры для ног и каких только не существует, но они все действительно работающие. Лучше всего делать, когда
профилактически не выходит, это при первых признаках какой-то проблемы, физической или ментальной проблемы. Сразу же взять и точечно, направленно воздействовать на ту часть тела, на ту часть сознания, которая связана с этой проблемой, которая проявилась на уровне физического тела или событий, явлений и процессов. Поэтому, если у вас что-то происходит, и у вас нету в арсенале какой-то подходящей мудры, смело сразу же мне сообщайте, пишите, я вам посоветую. Помимо мудр, есть еще для каждой какой-то проблемы очень крутые йоговские способы решения, аюрведические способы решения, древние тантрические, что-то такое вот экстренное можно очень быстро подобрать, чтобы сразу же купировать развитие проблемы на корню по возможности. Либо, когда что-то уже произошло, мы на это воздействовать не можем, тоже очень сильно хорошо и тоже можно делать. Это так же самое, как горло. Вот у вас заболело горло, если вы сразу же сделаете мудру от кашля, это горло или легкие. Вот сегодня мы делали при первых признаках, если вы сделаете, конечно же, скорее всего, оно не будет дальше даже болеть. Просто в тот же день, в тот же момент вы можете разделаться с этой проблемой. На самом деле это так. Спасибо. Хорошего вам всего.